śpiewane przez Wysockiego i napisane, albo to będą pieśni, które w ogóle nie były śpiewane przez Wysockiego, a do naszych dni dotarły tylko w postaci poezji, w postaci wierszy Wysockiego, i do tego dobrałem jakieś akordy, jakąś melodię stylizowaną oczywiście pod Wysockiego, i taką właśnie płytę chcę nagrać. Jedna z piosenek nosi tytuł Gruźdź moja, taska moja. Ze wszystkich zbiorów, jakie udało mi się znaleźć, ta piosenka występuje w jednym jedynym nagraniu z datą 17 lipca 80 roku, czyli niespełna tydzień przed jego śmiercią. Wywnioskowałem z tego, że ta pieśń została napisana, nie zdążyła rozbrzmieć, rozśpiewana, nie zdążyła roznieść się po całym świecie, ale jedno jedyne nagranie w bardzo złej jakości zostało zachowane i ja tę pieśń wziąłem i posłuchajcie, co mi z tego wyszło. Шел я, брел я, наступал. Кто с пят, кто с носка, чувствую, дышу и хорошею. Вдруг тоска змеиная, зеленая тоска, изловчась, мне бросилась на шею. Я ее и знать не знал, меняя города, а она мне шепчет, так ждала я. Как теперь, куда теперь, зачем-то и когда? Сам связался с нею, не желая. Ничего еще могу, сам себе судья, хозяин барин. Впрягся сам я вместо коренного под дугу, с виду прост, а изнутри коварен. И я не клевещу, подобно вредному клещу. Бился сам в себя, трясу за плечи. Сам себя бичую я и сам себя хлещу. Так что никаких противоречий. Оторви, судьба, или за деньги, а товарь, буду дань платить тебе до гроба. Грусть моя, тоска моя, чахоточная тварь, да чего ж живучая хвороба. Поутру не пикнет, как бичами не бичуй, ночью бац со мной на боковую. С кем-нибудь другим хотя бы ночь переночуй, гадом буду я, не приревную. Dzięki bardzo. Dzięki. Następna pieśń, która będzie na tej płycie, ona prawdopodobnie będzie otwierać tą płytę albo zamykać, jeszcze nie wiem. To będzie jedyna pieśń, która najbardziej znana ze wszystkich, które na tej płycie się znajdą, ale wybrałem ją dlatego, że płyta ta będzie poświęcona pamięci Wysockiego, jego twórczości, jego poezji, jego niedośpiewanym, niedokończonym rzeczom. I pieśń ta nosi tytuł Przerwany lot. Pieśń ta śpiewa o tym, czego to on nie dośpiewał, nie dożył, nie dokochał, nie dopił, nie dożartował i nie do
Nie do. Кто-то высмотрел плод, что не спел, потрусили за стволом, упал. Вот вам песня о том, кто не спел, и что голос имел, не узнал. Может, были с судьбой нелады, и со случаем плохи дела. А тугая струна на лады, с незаметным изъяном легла. Он начал робко с ноты до, но не допел ее ни до, не дозвучал его аккорд, и никого не вдохновил. Собака лаяла, а кот мышей ловил. Смешно, не правда ли, смешно, а он шутил, не дошутил, не дораспробовал вино и даже не допригубил. Он пока лишь затеивал спор, неуверенно и не спеша, словно капельки пота и спор. Из-под кожи сочилась душа, только начал дуэль на ковре. Еле-еле едва приступил, лишь чуть-чуть осмотрелся в игре. И судья еще счет не открыл, он знать хотел все от и до, но не добрался он ни до, не докопался до лужи. Которая одна недолюбил. Смешно, не правда ли, смешно. А он спешил, не доспешил, осталось недорешено все то, что он недорешил. Ни единою буквой не лгу. Он был чистого слога слуга, и писал ей стихи на снегу. К сожалению, тают снега, но тогда еще был снегопад, и свобода писать на снегу, и большие снежинки и град он губами хватал на бегу. Но к ней в серебряном ландо он не доехал и не до, не добежал беглец, не долетел, не доскакал, а звездный знак его телец холодный млечный путь лакал. Смешно, не правда ли, смешно, когда секунд недостает, недостающее звено, и недолет, и недолет, и недолет, и недолет. Смешно, не правда ли? Ну вот, и вам смешно, и даже мне. Конь на скаку и птица в лед, по чьей вине. Jakie Malinowski, jeszcze jedna. Uznamy ją za PiS. Dobrze? Uznamy za PiS? Należy się? No proszę bardzo, jak się cieszę. Dziękuję bardzo. Dziękuję, drodzy moi. Następna pieśń będzie absolutnie nowa. I ona nie była śpiewana przez Wysockiego. Przeze mnie jest śpiewana też od niedawna, ponieważ znalazłem ten wiersz Wysockiego w jego dzienniku podróży. A dziennik podróży on pisał, kiedy
По раз перший в жизни с Мариной Влади вырушил в подруж заграничną и все, что его споткало, все, что они увидели, он описывал то в форме поэтической, в форме верши. И один из верши оповяда о том, как они спацировали себе по Варшаве. И, видите, своя кошуля, как то еще мови, ближе тела есть. Я всюду, где шукам какие-то материалы, добирам песенки, завше хочу выбрать что-то, что россияне спевают о Польсе. И у Высоцкого очень много тематов есть о Польсе, о местах польских, о приятелях в Польсе и так далее, и так далее. Та песня оповяда о его спацерже по Варшаве. И я только добрałem аккорды до того. Сам он никогда этого не спевал, заставил только верши по себе о Варшаве. Лес ушел, и обзор расширяется, вот и здания появляются, тени нам под колеса кидаются, и остаться в живых ухитряются. Перекресточки, скорость сбрасывайте, пани, здравствуйте, пани, здравствуйте, и такие, кому не добраться, те тоже здравствуйте, тоже здравствуйте. Я клоню свою голову шалую пред Варшавою, пред Варшавою, к центру просто стремлюсь, поспешаю я, понимаю, удивлюсь, что Варшавия, вот она многопослевоенная, несравнимая, несравненная, не сравнялись с землей оглашенные, потому она и несравненная, и порядочек здесь караулится, указателей скоро улица, пред старушкой пришлось мне сутулиться. Выясняю, чтоб не обмешулиться, а по-польски-то знания хилые, а старушка нам прямо, мол, милые, и по-прежнему засеменила и повторяла все прям, прямо, милые. Хитрованская речь посполитая, Польша панская, Польша битая, не единожды кровью умытая, на восток и на запад сердитая. Эх, Варшава, мечта моя давняя, скверненная, многострадальная, перешедшая в область предания. До свидания, до свидания. Эх, Варшава, мечта моя давняя, оскверненная, многострадальная, перешедшая в область предания. До свидания, до свидания, до свидания. Dziękuję bardzo. До свидания. До свидания. До свидания. Эгер Малиновский. Браво. Как всегда, подзякования сердечные. Кохания, перед нами. А przed nami projekt Volodia, ale zanim...